ты взлетай и лети над серыми крышами, и тебе с высоты все проблемы покажутся лишними от твоей красоты. Даже солнце сгорает от зависти. Раскрась облака на небе яркими красками. Всем привет! Сегодня 18 января 2022 года, и это Адлер. И в 2 часа дня, казалось бы, какие могут быть пробки, а нет, у нас в Адлере вот всегда так. И этот мост через реку Мзымта, который связывает Адлер и Сириус, служит таким катализатором сегодняшних наших пробок. Но перед тем, как поехать в Олимпийский парк, в сторону туда, далеко, в сторону Абхазии, мы заехали, конечно же, на Южное Взморье и посмотрели, что сегодня творится у нас на море. А на море сегодня красота, шторм. Причем оценить этот шторм я не смогла, потому что здесь волны вот такие. Потом дальше вы увидите, какие ближе туда, к Абхазии, будут волны. Сейчас же могу сказать одно. 8 градусов тепла. Вроде бы, казалось бы, очень и очень должно быть тепло. Но порывы ветра просто сумасшедшие. Обещали до 29 метров в секунду. Ну что ж, обещали, значит будет. Возможно, здесь, в центре Адлера, возле санатория Южное Взморье, и нету 29 метров, а вот увидите, какой же будет сумасшедший ветер там дальше. А сейчас немного о том, что же проделывает этот штормовой ветер. Он сносит просто-напросто самолеты, которые пытаются приземлиться у нас в аэропорту Сочи. Дело в том, что из-за вот этого сильного ветра самолеты не могут сесть с первого раза. Порывы просто сносят заданные траектории, эти многотонные птицы, которые должны были сесть, и вот они вынуждены кружить, снова взлетать и уходить на второй, на третий, на четвертый. А вот один борт, по-моему, вроде бы из Питера, борт Победы, совершал чуть ли не 5 кругов для того, чтобы приземлиться, но, слава богу, благополучно он присел. Как вы видите, эти самолеты по фото, они как бы боком присаживались, просто настолько был ветер боковой. Но слава пилотам нашим, вот, и храбрым нашим пассажирам, которые все-таки приземлились в нашем аэропорту Сочи. Здесь же вы можете увидеть, куда спрятались все чайки Черноморского побережья. Все они находятся здесь, в устье реки Мзымта, в том месте, где она впадает в Черное море, потому что здесь тишина и благодать. Ветер минимальный, как бы не доходит, что-то мешает сюда. Возможно, с одной стороны, это морпорт, вот этот в Адлере, марина это, а с правой стороны здесь тоже как бы защищено все, торговый развлекательный центр «Мандарин» и все последующие здания, постройки не дают разгуляться этому ветру. Поэтому здесь вот такая у нас идиллия чайная или чайская, не знаю даже. Короче, река чаек или море чаек, как правильно сказать. А ты взлетай и лети над серыми крышами, и тебе с высоты все проблемы покажутся лишними от твоей красоты. Даже солнце сгорает от зависти. Раскрась облака на небе яркими красками. Посмотрите, здесь тоже какие порывы ветра. Находимся мы в Сириусе, проехали морпорт и сейчас находимся рядышком с апарт-отелем Имеретинский. И вот вы видите прямо перед нами, это конгресс-центр, который сейчас, в принципе, действует. Ну, а сейчас набережная. Welcome!
Сразу прошу извинить меня за то, что камера периодически может дергаться, потому что порывы ветра не только вырывают телефон из рук, снимают шапки и кепки, как в моем случае было, вот, а такой момент был, что ты стоишь, и тебя порыв ветра просто относит в сторону. Если бы был легче, допустим, сегодняшнего моего веса, то, конечно, меня бы куда-нибудь унесло. Самая ирония — это просто замечательно, как говорят психологи. Но сейчас не об этом. Сейчас о том, что вот я снимала эту вот эпическую картину моря, эти брызги, эти волны, эти такие валуны. И буквально 20 метров, которые меня отделяют, вот море с этими валунами. И я стояла буквально на набережной, прикрывшись всем, чем можно. И меня так окатило этими брызгами, такое впечатление, что я не было преграды в 20 метров. И все буквально за 5 секунд. Оказалась я настолько мокрой, и камера, и все было в мелкую такую капельку. А сейчас продолжаем движение и едем. Я очень люблю посещать это место. Это место называется Совхоз Россия. Это место всегда бывает многолюдно, исключительно летом. Здесь просто толпы ходят отдыхающих. Здесь везде музыка, везде очень вкусно пахнет, очень много везде фруктов, очень много везде торгующих, очень много лавочек, я даже не знаю, очень много всего-всего для того, чтобы заманить и дать возможность хорошо отдохнуть нашим гостям. В основном здесь преобладает частный сектор. Здесь идут небольшие гостиницы, такие невысокие, там 2-3 этажа максимум. Очень много кафешек и очень много небольших ресторанчиков. Здесь же вот с правой стороны будет ресторан «Ла Луна». Мы до него немножечко не дотянули. Вот, но там припарковались, и я дальше вам покажу, что же у нас происходит в том месте, где вот этот выезд проходит по самой центральной улице Совхоз Россия. Немногочисленные прогуливающиеся, отдыхающих здесь не очень тоже много. В основном, мне кажется, что в такую погоду лучше, конечно, сидеть дома, пить что-нибудь такое горяченькое, типа чая или кофе, вкусное. Но есть люди, которые не могут сидеть дома ни при каких обстоятельствах. И, конечно же, снимают себя любимых на фоне вот этого безумства. А почему бы нет? И я считаю, что сегодняшнее море — это полное отражение нашей сегодняшней жизни. Такая же бурная, такая же безумная и такая же энергичная. Тем не менее, море прекрасно всегда, и, как вы видите, вот молодой папа пришел с колясочкой. Я думала, это маленький ребеночек, но нет, посмотрела, годика там два, может быть, с чем-то. И они пришли сюда побегать, подышать морским воздухом, погонять голубей, которых здесь очень много, и которые спрятались с подветренной стороны, здесь же на набережной, как в свое время вот чайки спрятались на реке Мзымта. Мы же едем с мужем дальше, вперед, и оказываемся в интересном месте. Это апартаменты, это квартал называется «Бархатные сезоны», очень большой, такой крупный, там очень много зданий, очень много людей там всегда отдыхают, особенно летом. И вот я была приятно удивлена тем, что сейчас 3 часа дня, и здесь работающая у нас шашлычная. И я даже увидела 2 человек, которые подъехали на велосипеде, и здесь что-то заказали, что-то взяли и поехали дальше прогуливаться. Я же с вами преодолеваю набережную, вот этот безумный ветер, который просто сдувает. Здесь, кажется, еще больше. Усилился он, ну, может быть, это чисто субъективное мое мнение. И оказываемся, смотрим на пляж. Бархатные сезоны. И что мы видим?
Эти два молодых человека в гидрокостюмах и с веслами только что фотографировались, у них была фотосессия, но почему-то без сапов. Сами сапы, вот эти доски надувные, они находятся, лежат себе преспокойно, вдалеке от волн. Ну, правда, здесь рядышком, буквально метров там 15-20, на берегу, на камнях. Молодые же люди продолжают развлекаться и развлекать остальных молодых людей, которые здесь же набирается очень-очень много. Короче, зрителей у нас всегда хватает. Я же не перестаю извиняться за то, что вот это дребезжание видео — это не что иное, как ветер, который дует мне прямо в эту же камеру. И поверьте, очень трудно удержать этот маленький телефончик по ракурсу, который ты хотел бы отснять. А сейчас я вам хочу показать небольшой фрагмент, который я сняла. Просто так получилось, так мне повезло. Небольшая стайка птиц, которая летит против ветра. Это все так знакомо, в принципе, у нас, и людей. Но хочется без слов. Давайте посмотрим на них, полюбуемся и подумаем каждый о своем. А всем сейчас пока-пока. Мы с тобой разные, но такие классные, классные. Я люблю море, ты любишь гром, море, вместе так живем.